Здорово, молодежь! С вами ваш покорный слуга Саша Изи и оператор Ёлык. Не буду скромничать, скажу я сразу. Да, я альфач и женский угодник. И сегодня я бы хотел бы поделиться с вами парочкой своих уникальных и неповторимых способов, как познакомиться с девушкой. Мастер пикапа. Первое. Ты должен быть уверен в себе и в своих действиях. Девушка это кто? Девушка це хищниця. і вона сразу пойме, коли ти сиканеш, і попросту потеряет до тебе інтерес. Друге. Удиви її своїм колоритом. Нехай узнай, що в душі ти прекрасен, а в ділах опасен. Но не відкривай всіх карт сразу. То, що ти по житті скромняга, а в постелі – роботяга, нехай поки останется секретом. Третє. Засип принцесу комплиментами. Обними, малу. Скажи пару ласковых на ушко, так нежно и медленно, шепотом. Делай все аккуратно и не спеша. Будь нежным. И запомни, никаких, блять, пошлых шуток. Типа, девушка, вы местно чи че двухместно? Четвертое. Покажи, кто тут альфа-самец. Возьми малу за ручку, поцелуй у щечку. Тими действиями ты покажешь окружающим, голодным волкам кто тут папа и ты сразу пометишь что эта крошка это твоя территория пятое контрольное действие заранее запиши на маленькой бумажечке свой номер телефона и красиво подпишись а как это подпишись ну как это красиво подпишись дело в том что если тебя зовут например Олеж Олег ты подпишись. Олежка, если там Антон, подпишись Тоха. Если Сергей, подпишись Серега. Ну а если, допустим, Валера? А тут уже с таким именем такие подписывайся, тут, тут без вариантов, тут не познакомишься. Валера. Берешь ее руку, нежно так, кладешь туда всю бумажечку, закрываешь ее руку, целуешь ее в ручку, и просто молча, не спеша, уверенно уходишь вдаль. Тут ты должен все сделать правильно. И ни в каком случае ты не должен идти и поворачиваться. Ты должен быть гордым, и ты должен быть мужиком. Все. Когда ты все, все сделаешь правильно, так как я сказал, малышка твоя. Да. Первый день она будет думать, не, не буду звонить. Что это я буду звонить? Я же девушка, я же принцесса, хай вин Ну ніфіга, ти їй не будеш не звонить, не пос... писать. Вона подумає, що ти просто альфач, ти просто мегасомец, ти просто круче всіх парней на землі. І вона подумає, що у тебе таких, як вона просто мільйони. І вона іспугається испугается такого класного парня. І вона тобі позвонит першим. Будь уверен в цьому. Хочу передать привіт Вані Феняку. а также всему человечеству, лично от Александра Гончаренко, и лично от себя хочу передать привет красивой киске. Да, тебе, Алина Беганина. Привет, пацаны! Здорово, кисуля!